Русалочка приподняла пурпуровую занавесь шатра и увидела, что головка прелестной новобрачной покоится на груди принца. Русалочка наклонилась и поцеловала его в прекрасный лоб, посмотрела на острый нож и опять устремила взор на принца, который во сне произнес имя своей жены. Она одна была у него в мыслях, и нож дрогнул в руке у русалочки. Еще минута, и она бросила его в волны, которые покраснели, словно окрасились кровью в том месте, где он упал. Последний раз русалочка посмотрела на принца полуугасшим взором и бросилась с корабля в море, и почувствовала, как тело ее расплывается пеной. Над морем поднялось солнце. Лучи его любовно согревали мертвую на холодную морскую пену. Но русалочка не чувствовала смерти. Она лишь видела яркое солнце каких-то прозрачных черных созданий. Она видела сквозь них белые паруса корабля, красивые облака в небе. И голос звучал как музыка, но такая возвышенная, что человеческое ухо не расслышало бы ее. Так же, как человеческие глаза не видели их самих.